В міжнародній академічній школі Одеси створені усі умови для всебічного розвитку особистості інтелектуального, творчого, фізичного. І сьогодні визначна подія у нашому навчальному закладі відбулося відкриття боксерського рингу. Президент школи Сергій Ківалов приділяє величезну увагу постійному вдосконаленню та створенню найкращих умов для наших учнів. Тому запрошуємо усіх до занять спортом, до міжнародної академічної школи Одеса, до нашого нового боксерського залу. чергу, треба понімаю, що Україна. Украины. Это, это сегодняшние дети. То есть, если мы хотим большого и серьезного будущего для нашей страны, для нашей родины, то надо вкладывать, развивать наших собственных детей. Потому что те дети, которым сейчас 5, 7, 10, 15 лет, через те же там то же время, там 10-15 лет, это будут взрослые мужчины, девушки, женщины, которые будут работать на нашу страну, развивать ее. Поэтому вкладывать надо в детей, если мы хотим, если мы смотрим в будущее и хотим развития для нашей любимой Украины. Это мой, в принципе, не первый зал. В первую очередь, надо говорить, э, не мне даже, а Всевышнему, Господу Богу, то, что Он помогает, мне дает возможности. Я этими возможностями, возможностями делюсь с, с моими братьями-украинцами.